Оглобля, заработать хочешь? Что делать надо? Морду бей, стенка на стенку. Деньги вперед. Едем чуры, повторяю правила. Лежачего не бить. Кастета в кулаки не прятать. За спины не нападать. Ну разве это не житуха? На себя! Ты отлично справился для первого раза. Да давай отпразднуем нашу победу. Спасибо. И свинья. Постой, что ты знаешь в футболе? Я категорически против этой затеи. Вы даже толком не знаете, как играют в этот ножной мяч. Я на эту игру всю Москву ходить застал. Сильный парень, посмотри-ка на него. Он русский. Я знаю, что он русский, но у него талант. Ужас. Группа дикарей. Вы говорите, что за этой игрой будущее? Для того, чтобы понять, чего они на самом деле стоят, необходимо организовать игру с каким-нибудь настоящим чемпионом. Сыграйте свои. Мы футболисты, а они простые мужики. Пари на любую сумму. Смелый человек. Нужно будет идти до конца. Будем играть. Good luck. Еще вчера это были мужики в лаптях сербяга. А теперь это уже почти игроки. Они не настоящие игроки. Они бойцы. Игра состоится. Не надо было на него ставить. Все получится. Талантов знаешь сколько? Россия. Вы спятили. Игра только начинается.